Так, друзья, всем привет! Извините, что снимаю видео в таком виде, не бритый, вот. Поэтому вот как сниму, так и выложу. Ничего не буду обрабатывать никак, поэтому даже заставок никаких делать не буду. В общем, делал для этого видео, контент. И, друзья, я заболел. Я заболел, у меня просто дикая простуда. Я вот и снял видео одно, которое я выложил, последнее вы вот смотрели, да? И второе видео, оно еще в обработке, я до сих пор его не обработал. В общем, как все было, да, как все началось. Ну, в принципе, все было изначально, я вышел на работу, все нормально. Отработал первую ночь. Первую ночь я, в общем, отработал. Вроде бы как нормально все себя чувствовал. А потом уже чувствую, начинается у меня кашель. Начинается, значит, у меня кашель. Вы же извините, вот так вот камеру поставлю, просто снимаю как могу. В общем, начался у меня кашель. Я пошел в аптеку. Кашель сухой был, купил. Это не реклама, просто покажу вот этот вот Гербион. В принципе, хороший сироп для сухого кашля, он помогает. Это не реклама, просто говорю. Ну, в общем, пошел на работу, потому что, ну, кашель, как бы, я всегда, ну, всегда ходил, там, не знаю, в школе, когда учился, студентом, когда был, то есть у меня не было такого, что вот чуть-чуть что-то заболело, все, значит, все, я никуда не иду. Ну, в итоге работаю, и под утро прям чувствую, что мне плохо, реально, меня просто штырит. Обедать, конечно, я не ходил, то есть у нас был обед, я просто пошел отдыхать, мне уже аппетита не было, это еще ночью было, а под утро меня реально прям просто штырит. В общем, с трудом я доработал, и плюс еще день у нас был сокращенный, и ушел, в общем, домой. Вчера это было уже, прихожу домой, меряю температуру, думаю, дай-ка померю, у меня показывает 38. Ну, выпил парацетамол. В общем, думаю, может, упадет хоть как-то. В общем, никакого результата, спал плохо. Начинаю мерить, там что-то не сильно она упала, там 37,6 была. То есть просто вот вообще ни о чем, чтобы что-то идти там делать, идти работать. Поэтому говорю о том, что так и так, я говорю, я не в силах. У меня слабость, у меня кашель, там температура, ломота. Вот. Нет, такое состояние, это как сказать, озноба не было, да, то есть, ну вот так вот. В общем, все, я пошел, и сегодня я сходил уже к врачу, записался на прием. Кстати, сегодня я впервые посещал государственную поликлинику в Петербурге, поэтому обратился к терапевту, сказал так и так, она там послушала, померила давление, потом что еще, спросила там, делал ли прививку от коронавируса. Я сказал, что ревакцинацию не проходил, ну, так и есть. То есть я делал, когда они только начали их делать, и все. То есть ревакцинацию не проходил, потому что, знаете, у меня такие впечатления после нее остались очень неблагоприятные. Мне после первой прививки тогда так хреново было, что просто было что-то с чем-то. Ладно, сейчас не об этом. Ну, спросила потом меня врач, говорит, а болели ли? Я говорю, нет, я не болел. Вот. То есть, когда флюорографию последний раз делал, я ей сказал. Ну, то есть, вот так вот, там, контактировали ли с больными, там, коронавирусом. В общем, начали все про коронавирус почему-то спрашивать. Хотя у нас уже даже ВОЗ отменил вот этот статус пандемии, да. То есть, по сути, ну, я тоже считаю, что это заболевание уже просто, наверное, даже уже перешло, или, по крайней мере, вот-вот уже переходит. Даже, возможно, скорее всего, оно перешло уже, ну, просто вот в такое, сказать, сезонное, да, заболевание, то есть не будет уже таких там больших волн, как это было раньше, то есть, ну, просто вот будет, условно говоря, как какой-нибудь там грипп, как-нибудь там какой-нибудь ОРВИ, просто будет обычное заболевание и все. Ну и все, в общем, дали мне больничный до понедельника, вот, сказали, там хрипы, потом сказали купить, значит, АЦЦ, вот такая шипучка, я уже выпил одну, это не реклама, просто показываю. И вот этот вот ингаверин. По одной капсуле пить. Вот этого и АЦЦшки. Вот. Ну, сегодня уже получше у меня. Сегодня, сейчас вот я мерил, было 37,3.
В принципе, сегодня я уже более бодрый по сравнению со вчерашним днем, да, но вот все равно как ну, немного слабости еще есть. Ну, вчера это было вообще, что я вчера вообще ничего не ел. Сегодня я хоть как-то там, то есть, ну, понятно, такого аппетита прям нету, но там чай с бутербродами, условно говоря, то есть там попить, это все без проблем. То есть я уже, не знаю, может быть, действительно нормально сейчас все наладится. То сейчас полечусь и уже через пару дней себя буду чувствовать огурчиком. Вот, что еще, значит, сказать? Так, если вдруг кто-то напишет, ты там ходил в куртке, без шапки, я хочу сказать, я уже шапку забыл, когда надевал последний раз. И не болел, между прочим. Я ее еще с марта не ношу. Хотя у нас тоже были холодное время такое было. И я просто одевал капюшон и все, я не болел. Насчет того, как я одеваюсь, я и год назад так ходил, тоже помню, было холодно, ну, то есть холодная погода такая же была, я ходил и не болел, поэтому не знаю, почему на этот раз мой иммунитет так себя повел, причем впервые за 5 лет. Я, наверное, ну, это минимум, то есть у меня лет 5 точно такой температуры не было высокой. То есть даже, ну, что там было, может, там, как там 37,2, вот такая 37,3 вообще мизерная, и все на этом. Вот. Еще больше могу сказать, конечно, здесь тоже, знаете, такое спорное обстоятельство. Я ж даже видео снимал, что я в прорубь на крещение окунался. Ну, хотя я считаю, что от той воды заболеть, в принципе, нереально. Но, опять же, некоторые говорят, что смотри, не простынь, смотри, не заболей. Ну, просто вот говорю, констатирую факт, как люди говорят. Хотя в том случае я верю, что от этой воды не заболеешь. Ну, опять же, все же, да, то есть такие дела. Вот. Поэтому все хорошо, друзья. Впервые сходил в государственную поликлинику, очень доволен. То есть пришел, мне сказали, врач будет, я сказали, в 4 часов приходите, все, без проблем примем. Да, пришел, и все, то есть меня без проблем приняли. Вот, 48-я поликлиника Московского района, Московский проспект 72. Если кому-то еще такой, знаете, более такой интересный вопрос, да, нужна ли регистрация для того, чтобы посетить поликлинику, сразу говорю, нет, регистрация для этого не нужна, достаточно, ну, я уже был приписан к этой поликлинике, понятное дело, но для того, чтобы приписаться к поликлинике, просто достаточно прийти с медицинским полисом, со СНИЛСом и с паспортом. Все, вас занесут, вы назовете свой адрес места жительства, то есть вам скажут, да, это вот к нашему, то есть наша поликлиника за этим адресом закреплена. И все, и потом уже там съездите в страховую медицинскую компанию, у меня просто полис старого образца бумажный, там просто вам возьмут и впишут ну, новую страховую компанию. И все, то есть там есть такая там, куча этих меток, то есть можно менять страховые компании, то есть вот, и все, и можете, то есть можете без проблем лечиться в государственных поликлиниках. Конечно, да, хочу сказать, что каким-то специалистам, тем же самым там лор, кардиолог, невропатолог, там, то есть, да, бывает тяжело попасть, то есть надо где-то там недели по 2 ждать, вот, может, дней 10 на ближайшие даты, чтобы попасть. А вот в случае такой экстренной помощи, то есть, пожалуйста, вот, берете, приходите в поликлинику по месту жительства и все, по месту пребывания, и вас обслуживают, все, вас там послушают, выслушают, выпишут, какие лекарства пить, дадут больничный лист, все это без проблем делается. Это такие, друзья, такие новости. Просто решил записать это видео, давно не было, 4 дня не снимал, я как посмотрел, ему что-то давно не было. Есть еще одно видео, у меня я снимал фрагменты, просто оно еще в процессе, как-то я потом работать начал, потом вчера мне вообще ни до чего было, как-то так, вот, и, в общем, все. Ну и взяли у меня мазок на коронавирус все-таки, да, мазок взяли, но не знаю, что вот, понюхать бы, запахи вроде я чувствую, не знаю, что понюхать бы такого. Кофе у меня нету, кстати. Можно было кофе понюхать. Ладно. В общем, мазок взяли. Ну, там, надеюсь, все нормально будет. Вот такие дела, друзья. Всем спасибо, кто посмотрел это видео. Всем пока.